Так, я смотрел видеоролик по поводу скрипа. И мастер тут говорил то, что нечему скрипеть в макбуке или тому, который, кусок алюминия. Давайте посмотрим. Это 16-дюймовый 21 года на M1 Max. Но это не важно. Вот, простой MacBook. Вроде бы все хорошо. Но давайте попробуем взять его в руки. И послушаем. Так, хоба. Так, на видео, кстати, не скрипит. Я не знаю, в чем прикол. Только что скрипел перед записью. Проблемы с этой частью, или я перепутал с другой. Вот здесь вот. Во, слышно. Я предполагаю, что вот здесь вот двигается краски корпус. В этом месте и скрипит. Да и в принципе, когда ты его берешь в руки, ощущается хлипкость конструкции. Это нет, это не за стола. Вот, я приподнимаю, все хорошо. Я вот не сильно давлю, я просто пальцем придавляю. Но, условно говоря, если пальцы прилипли, и ты убираешь их, и все. Начинается. Это относительно неприятно было в свое время, когда я только его купил. Мне это казалось неприятным. И вот снова обеспокоил этот вопрос. Возможно, у меня что-то попадало, но вроде нет. Не должно было быть залития, либо такого. Проблема, она есть. Вот как-то так. Это видео было только для того канала, на котором я показывал